Жили-были дед да баба. Жили они дружно и ладно. Но было у них одно горе, и тел у них не было. У них была корова, кот. Они ими занимались, у них не было времени. У бабушки с дедушкой не было детей, потому что они работали много. Бабушка работала врачом, а дедушка комбайнером. Бабушка работала дворником. А дедушка работал строителем. Вот наступила зима. Дед поглядел в окошко, а уже снега много-много. Соседские бесишки выбежали на улицу. А старик со старухой в окно смотрит и по свое горе думает. И дед говорит бабе: давай-ка слепим себе дочку из снега. Давай, говорит баба. Дед одел шапку, и пошли они во двор. Дед сделал большой ком, баба маленький. Ручки приладили, ножки. Сверху снежную голову поставили. Дед слепил ей подбородок, губки и нос и глазки. А потом они карандашом нарисовали ротик. Получилась Снегурочка красивая-прекрасивая, только румянца не хватает. Закивала она головой, снег стряхнула с себя и вышла из сугроба живая девочка. Смотрит она на стариков и улыбается. И дед с бабой так обрадовались, что ж, подпрыгнули от радости. Они притащили себе ее домой и стали жить. Росла Снегурочка у них не по дням, а по часам. Каждый день все краше и краше становится. Баба с дедом любуются, не налюбуются. Была она веселой, хорошей, умной. Волосы были у нее коричневые, глаза голубые, глаза были зеленые. У нее кожа была синяя. Она одевала корону на себя. Носила шубу, валенки. И такой вот, как это называется, на голову такой головной убор надевается. Такая шляпка. Снегурочка любила шить одежду. Она помогала им готовить кушать, помогала пылесосить. Еще помогала мусор таскать. Больше всего Снегурочка любила кататься с горки. Она любит помогать Деду Морозу делать зиму. Ну вот наступила весна. Жаворонки запели, птицы прилетели. Снегурочка сидит на пороге и слезы льет. И дед говорит Снегурочке: что такое? Что случилось? Ничего, батюшка, ничего, матушка, я здорова. И наступило лето. Как-то раз Снегурочка, девочки собрались в лесок по ягоды и по грибы. И Снегурочку с собой зазывают. Эй, пойдем, Снегурочка, с нами в лес песни петь, венки плести, хороводы водить. Снегурочка не хотела, только ее уговорила: матушка, пойди, дочка, повеселись. Пошли они в лес. Хороводы водить, венки плести, цветы собирать, да ягоды есть. И когда наступил вечер, они разожгли костер и стали через него прыгать. Снегурочка стала самой последней, боялась прыгнуть через костер. Когда ее черед настала, она прыгнула через огонь и растаяла. Облатилось белое облачко и исчезло в небе. Развернулись подружки, а Снегурочки нету. Только искали ее. Ау, Снегурочка! Она сказала: когда зима наступит опять, я сюда еще вернусь, от меня быть одна душа осталась. Вот и сказки конец, а кто слушал, молодец.